Недавно жители Омской области получили квитанции за воду и канализацию с новой графой общедомовые нужды. Не согласные с начисленной суммой, обратились в прокуратуру Омской области с жалобой на региональную энергетическую комиссию РЭК которая и приняла новые нормативы. По мнению областной прокуратуры и жителей города, они необоснованно завышены. Правду пришлось искать в суде. Ответчиками выступали РЭК и Омск водоканал. Вопрос оказался настолько запутанным, что судебные тяжбы затянулись. В отношении незаконности приказа РЭК региональной энергетической комиссии по установлению новых нормативов на холодное водоснабжение, водоотведение как на гражданина, так и общедомовые нужды. Посок общества потребителей поддерживает данный иск и участвует так сказать, в процессе. Кратко скажу следующее, что когда меня спрашивают традиционный вопрос платить или не платить, я считаю, что жители не должны платить за ОДН, я лично не плачу до решения суда. В ходе судебного разбирательства выяснилось, что нормативы по холодной и горячей воде, водоотведению на общедомовые нужды были приняты с нарушениями закона. Не задумываясь о смысле нормативов, кто-то молча платит, кто-то отказывается и вычеркивает данные из квитанции. а некоторые попытались разобраться но так и не поняли на какие такие нужды например в подъезде двухэтажного дома уходит столько воды как поступить человеку в такой ситуации? По нашим законам, если решение суда будет в пользу прокуратуры, то есть отменят этот приказ и заставят их посчитать правильно, на чем, в общем-то, настаивают истецы, и сообщество потребителей, то тогда тем, кто не платил, пересчитают правильно. А вот тем, кто заплатил по гражданскому кодексу, значит, они приняли такие условия, и, соответственно, они должны больше вернуть свои деньги, подать в суд отдельно, снова на возврат. На это и расчет водоканала и региональной энергетической комиссии, что люди большинство, конечно, в суд не пойдут за 500, там или 600 рублей, и какая-то часть суммы останется у них. Новые нормативы были утверждены на основе анкетирования граждан. Как выяснилось. Данные о потреблении воды составлены некорректно. Нарушена методология проведения социологических исследований. Отсюда ошибки и погрешности. Это подтвердили свидетели, эксперты кафедры социологии Омского государственного университета имени Достоевского. Основанием для введения вот этих вот нормативов явилось анонимное анкетирование неизвестных 2340 человек. Там ни подписи, ни фамилии. Поэтому злые языки, скажем так, говорят так, что это сами работники энергетической комиссии водоканала и Омск водопровода заполнили данные анкеты. Я не знаю, так это или не так, но согласитесь, что закрадываются вопросы, когда на анкете нет ни фамилии, ни адреса, проверить нельзя. Вот почему мы, общество потребителей, провели свое анкетирование, вот его результаты, которые сегодня будут представлены в суде. 5000 человек, то есть в два раза больше, чем опрашивала та, так сказать, сторона. И у нас результаты получились совершенно другие. Но кто поверит, нормальный житель города Калачинска или Калачинского района, что средний житель Омской области 10 раз в месяц пользуется посудомоечной машиной. Когда мы опрашивали 5000 человек, это был город Омск, Калачинский, районный поселок Большеречи. то всего 7 человек вообще сказали, что у них такая машина присутствует. Будем надеяться, что виновные в этом будут, по крайней мере, лишаться своих должностей. Анкетирование в городе Калачинске по просьбе Лихачева проводила депутат городского совета Елена Белоконь. Инициативу поддержал глава Калачинского муниципального района Вадим Цыганков. Цель анкетирования – осведомление о возможном изменении нормативов для повышения тарифов тем жильцам, кто не имеет домовые приборы учета. Нужно занимать активную гражданскую позицию. Нужно всегда бороться за свои права. Не нужно останавливаться, не нужно ничего бояться, потому что это наша жизнь. И так, как мы ее проживем, зависит только от нас. И если мы будем активно защищать свои права, отстаивать и верить в то, что мы можем победить, то у нас в жизни все-все получится. В Калачинске насчитывается 171 многоэтажный дом, и лишь 56 имеют общедомовые приборы учета, которые позволяют рассчитываться за реальное потребление ресурсов. Мы приняли участие, самое главное, то, что, может быть, кому-то мы поможем, но это нереально. В Омске канализация 15 рублей стоит куб, а у нас 52 рубля куб канализации строит. Это же ведь тоже большие денежки. Насколько вы доверяете Лихачеву? Ну, процентов на 90 я ему доверяю. Что если он возьмется, то значит доведет дело до конца. Хотелось бы сказать большое спасибо, во-первых, моим друзьям, вот, которые помогали все это проводить. Это, в первую очередь директору управляющей компании Жилкову Миха Михаилу Миха Владимировичу Мироненко, да, который всегда мне помогает в этом случае тоже. Потом администратору Калачинского независимого форума под ником XX100, который со мной эти анкеты развозил. И самое главное, большое спасибо старшим по домам. Вот улица Черепова, молодцы. Вот все старшие по домам. И Сикачева Наталья Владимировна, и Губанов Николай Николаевич, и Петрова Наталья Борисовна, и господин Мареевич. То есть они провели большую работу. Какому решению придет суд, мы сообщим дополнительно. Пока же точку в этом деле ставить рано. Ирина Филатова, Геннадий Мамакин, телестудия ОМ.